Да возле ног ее лежит. Хочет знать, кто я такой. Ой, тут русский. Я боюсь, сомкнется круг. И пес цепи сорвется и насытится. Нет, ни о чем не переживай. Помни деда, я с его стати. Вот так он охотал, братишки, не сыты, все нормально. Деда, за здоровье всех нас! За всех Тебя нас. налито? Налито. Ты где такую шапку взял? Это мне эту утку челну подогнал. А где мне, братан? Рюмочку наливай. Пустой есть. Спасибо за встречу, на самом деле. Я не думаю, я Нет, Все, что можно, разобрал. нет, тут куру самогона. Судьба меня взрастит. Пора. Что было неправильно. Я себя меньше помню, чем ты меня понимаешь. Ну, блин, я-то помню с детства, понимаете? Давай, Вы копались Счастья, с мотоциклами там. здоровья, с детям дедом. Я здоровья. просто- Спасибо, я-то тебе всегда также, с брат. дедом был. Чтобы все было хорошо. От нектара путь дорога далека. Жизнь у нас такая. Ну как тебе помню? Адвокат, ты мой брат. А вот тебе моя рука, а вот гитара. Я все принял. И Спасибо. вот это моя семья. Спасибо. И вот это моя надежная семья. Гитара За вас выпью сегодня. разболелась голова. А как вы возвращаетесь? А то ли с глаз исковеркала голова. Я скажу, Весь товарный запас. Что-то лопнуло. Мы с тобой с одного двора. Перепутал смысл слов. У меня и Людка с вашего двора. Сейчас тоже. Да, она же жила Алиса, блядь, тут. в Никитичином доме, прям жила. Спасибо, что такие любительские Людка-то. песни, да, вот. Для любителей, ребята, это просто... Я смотрел на аккорды, как это все происходило, да? Это охуительная любительская игра. Вот Пожалуйста. теперь Игорек сейчас А сделает. ламбаду песни, сделай слова и песни. ламбаду. Да, мы их Ламбаду. не знаем, Ну но да. они тем охуенные, ты видел, тебе, послушай меня, тем они охуенные, тебе подпеть никто Гош. не смог. Знаешь почему? Гош. Там все, Ламбаду все попробуй. сидели и слушали, Гош. никто таких не На самом деле, знал. Владимирович, Поэтому, блядь, Можно я слово? охуенно. Гош, Ламбаду, перебор. в этом жизни мы все увидим. У нас все впереди. Просто, короче, вообще дед даже не один знал, слов что скажет, да, для нас, Да. для молодежи. Потому что дед единственный среди нас. Родной, Позабыли ли вы любимый, правильно или нет? за Дед, волшебной что-то чертой скажи для нас границ? хорошего, да, дед? Чтобы на память нам остался от А я тебя. что вам могу сказать? Мальчишки мои родные, дай вам Бог здоровья. Как Больше живется ничего не скажу. вам на чужбине, улетевший прочь из клетки? Только здоровье, только здоровье. Спасибо. Здоровье это все. Я российский птенец, но все же я такая же, в общем, птица. Мне ведь ночью порой тоже чей-то берег далекий снится. И лечу я, и тают грезы. Вот тогда б вы меня спросили, отчего я роняю слезы в грязный снег на полях России. Вот снова скрыл лес перелетную стаю границей смирить. Да, Слава, И пойдем не покурим. видно, я Костра. знаю. Зажигалка от костра. Звезда я это все офигенно держу. бывает похуже, есть что-то дороже гнезда. Объясните-ка попонятней. Вдруг и мне Бог лететь назначит. Говорят, где летать приятней, там и родина птичья значит. Или слово простое это заучили вы, сидя в клетках. Лишь бы только не знать, что где-то можно запросто жить на ветках. Ведь в России, конечно, сложно. Не судья вам я в этом споре. И, конечно, наверное, можно в жарких странах летать и без горя.
Отчего же тогда качу я весь свой век от гнезда к другому? Птица старость свою почуя, умирать прилетают к дому. Но вот снова скрыл лес перелетную стаю границей с небес. Им не видно, я знаю, пусть светят им звезды в ночи. Что каркаешь, ворон? Зима, видно, скоро. Молчи. Зима, видно, скоро. Похлопаем, мужики, да? Все вместе. 5 баллов. Красава. Это просто пиздец. Ну чё, мужики, Здоровые, охуительные песни. Это здоровые. Гош, Хорошо, что Гош, эту гитару взяли, да? открытие охоты, да? Поздравим всех. Наливайте, мужики. У меня вот такой репертуар. Это охуительно. И знаешь что, и вот мне бы первую песню бы, вот слова бы, блин. Юр, Свою копьёрку прокрути на 10 лет назад, чтобы стала ты простой девчонка, чистый-чистый, как весенний сад. Вижу день наискосок, берег с полоской ила, я готов целовать песок, на который Гош, ты ходил. зажигай. Вижу тень наискосок, рыжий берег с полоской ила, я готов целовать песок, на которому ты ходила. А мне бы стать быстрее, птицы, петь не хуже, чем все соловьи, не целуйся. Слышишь? Не целуйся! Опа! Целуйся, слышишь, без любви, вижу день наискосок. Шубану вижу берег с полоской ила, я готов целовать песок, по которому ты ходила. Снова тень наискосок, рыжий берег с полоской ила, я готов целовать песок, по которому ты ходила. А когда весенними ночами часто думая, что я влюблен, я твоими темными очами был тогда, как птица окрылен. Снова тени наискосок, рыжий берег с полоской ила, я готов целовать песок, по которому ты ходила. И снова тень наискосок, рыжий берег с полоской ила, я готов целовать песок, по которому ты ходила. Я не знаю, какую Как это? перекурил все. Да, и я это.